Буквально несколько минут назад стали известны трагические новости из мира шоу-бизнеса и культуры. Центральные СМИ сообщают печальные известия о семье видного общественного деятеля Дмитрия Пескова и его супруги, известной фигуристки Татьяны Навки. Дмитрий Сергеевич Песков и его супруга Татьяна Навка в свободное время от работы очень любят путешествовать по России и больше всего предпочитают экстремальные путешествия, такие как охота, альпинизм и рыбалка. Несколько дней назад на этот раз дружная семья Дмитрия Сергеевича Пескова отправилась в очередное путешествие, на этот раз на Дальний Восток, в Приморский край, в поселок Шкотово, где яркая и красивая природа дарит незабываемые впечатления. Компанию семьи Дмитрия Пескова в этом опасном, но интересном путешествии составили их близкие друзья по российскому шоу-бизнесу. Директор Первого канала телевидения Константин Эрнст, известная певица 90-х годов Вика Цыганова и известный певец Филипп Киркоров. К компании Дмитрия Пескова хотела присоединиться и Лариса Гузеева, однако телеведущая все-таки осталась дома по состоянию здоровья. Дмитрий Сергеевич Песков и его друзья предпочитают активный вид отдыха, поэтому они не остановились в гостинице, а отправились прямо в лес и разбили зимнюю палатку. Основная цель поездки заключалась в том, что супруга Дмитрия Пескова Татьяна Навка хотела снять документальный фильм о красивой дикой природе Дальнего Востока, поэтому семья Дмитрия Сергеевича и отправилась в опасное путешествие. В последний момент компанию Дмитрию Пескову и российским артистам шоу-бизнеса составили два сына известных публичных личностей. Младший сын Дмитрия Сергеевича Пескова и старший сын певицы Вики Цыгановой. Первые дни поездка дарила только самые приятные эмоции. Путешественники постоянно делились видео и фото в своих социальных сетях и общались по телефону со своими близкими и друзьями. Однако 2 дня назад что-то пошло не по плану. Путешественники перестали выходить на связь и целые сутки не звонили по телефону. В связи с чрезвычайной ситуацией в область отдыха туристов были направлены вертолеты МЧС. Уже позже стало известно, что семья Дмитрия Пескова и известные артисты российского шоу-бизнеса в связи с тем, что они не знали местную природу, забрели в особо чрезвычайное место, где водятся опасные хищники – медведи и амурские тигры. Уже после трагического происшествия известная российская и советская певица 90-х годов Вика Цыганова поведала всю картину страшной трагедии. По словам Вики Цыгановой, путешественники сбились с пути и не знали, в каком направлении двигаться. Чтобы разведать ситуацию и прочесать местность, вглубь леса двинулись сын Вики Цыгановой и Дмитрия Пескова. Однако спустя некоторое время молодые люди не вернулись обратно и перестали выходить на связь. Обеспокоившись за молодых людей в связи с тревожной ситуацией, на их поиски двинулись Татьяна Навка, Дмитрий Песков и Константин Эрнст, а Филипп Киркоров и Вика Цыганова остались в лагере. Как рассказывают Филипп Киркоров и Вика Цыганова, спустя несколько часов после ухода путешественников из леса раздались душераздирающие крики. Филипп Бедросович и Вика Цыганова кинулись к месту происшествия. Стало известно, что сын Вики Цыгановой и сын Дмитрия Пескова, находясь в лесу, наткнулись на медвежье логово и встретились по роковой случайности с амурским тигром и медведем. В этот момент к молодым людям подоспела подмога Дмитрий Песков и Константин Эрнст. Однако ситуация закончилась трагически. В результате нападения опасных хищников, амурского тигра и медведя, погибли сын Вики Цыгановой Алексей и младший сын Дмитрия Сергеевича Пескова. Тяжелое ранение получил Константин Эрнст. Однако произошла и еще одна трагедия.
Супругу Дмитрия Пескова Татьяну Навку не нашли на месте происшествия. На данный момент службы МЧС проводят поиски супруги Дмитрия Пескова. Сам Дмитрий Сергеевич Песков, который буквально удручен колоссальной семейной драмой, не уходит из леса и вместе со службой МЧС проводит поиски супруги. По факту трагической гибели сына Вики Цыгановой и Дмитрия Пескова уголовное дело возбуждено не будет. Однако есть некоторые претензии местным жителям, которые вовремя не подсказали Дмитрию Пескову и известным артистам шоу-бизнеса об опасности данного путешествия. Отметим, что Дмитрий Песков и Татьяна Навка в разное время привлекались к уголовной ответственности при помощи антикоррупционного комитета, однако всякий раз верховный главнокомандующий приходил к ним на помощь и добивался их освобождения. Ну а несколько минут назад стала известна очень приятная новость о сотруднице антикоррупционного комитета, известной актрисе Ирине Муравьевой. Наконец-то, после долгого лечения, после нападений, которые были совершены на известную актрису, Ирина Вадимовна Муравьева полностью пришла в себя. Она была выписана из больницы и в скором времени приступит к исполнению своих служебных обязанностей. Уважаемые зрители, если вы желаете выздоровления членам комитета и поддерживаете их деятельность, то можете поставить лайк под видео и написать поддерживающий комментарий.